Собственно, пошел уже второй раунд. Возможно, мы увидим какие-то новые карты, которые потом надо будет добавить на сайт. Хотя, на самом деле, уже Valve засветили практически все карты, предоставили информацию сайтам. На нашем сайте также в библиотеке эти карты скоро обновятся. И оформление, и описание, и все остальное. Как вы можете заметить, сейчас башня, получается, сторон тьмы. Я просто не знаю никнеймы, кто играет. Там играет просто зритель с Люми. Он потеряет сейчас 10 здоровья. И также хочу напомнить, что этот ролик пойдет на YouTube. Я включил запись. Вот. Собственно, тут на центральной линии, получается, игрок снизу, буду так говорить, игрок снизу, игрок сверху, он нанесет 24 урона вражеской башне. Yes, and we talked about how powerful in the early game the red color is, but then to offset that blue is really strong in the late game, and we will see spells like Eclipse, which will be able to... Нет, это не видос, это идет прямая трансляция с выставки на PAX. Собственно, хочу напомнить. Условия победы. Сносишь либо 2 башни на 2 линиях, либо на одной линии сносишь башню, у которой 40 здоровья, а потом трон, у которого 80 здоровья. Но я пока не видел, чтобы выигрывали путем сноса башни, а потом трона. Потому что, ну, как-то легче, по-моему, 2 линии задоминировать. Также хочу отметить, что пока не видел, чтобы синяя колода как-то себя могла проявить. Синяя колода, я напоминаю, что она сосредоточена на лейт-стадию, потому что там спылы требуют много маны, они защищают в основном стол и дают возможность потом спушить вражеские постройки за счет этого. А тут же я пока из всего, что видел, к сожалению, синие колоды пока особо не тащили. Всегда тащили зеленые, красно-зеленые, черно-зеленые, красно-черные. Ну вот, к примеру, у нас сейчас игрок снизу играет синей-черной колодой. Возможно, у него не получится выиграть, потому что у него на левой линии 20 здоровья у башни, на центральной линии башня просажена на 10, и на правой линии 24 здоровья у башни. Да, заклинание можно использовать не обязательно на том поле, где ты потратил ману. Это зависит от того, какого типа заклинания. Есть просто глобальные заклинания, которые используются глобально на все поле, типа вот finargot, Wrath, Зевса и так далее. Поэтому, по сути, есть такая возможность. Ну да, пока, кстати, у синей-красной колоды неплохие шансы. Там и по голде все хорошо, уже 5 голды есть у игрока. Я напоминаю, что за уничтожение вражеских существ вы получаете голду. Также есть карты и спеллы, которые увеличивают получаемую голду, дают возможность своровать голду там и всякое такое. Hero, like you can see these face boots here equipped on Luna. Face boots are a really interesting item that lets you swap the hero with another ally. We talked about combat and we talked about how important it is to like know what you're hitting. Да, эти заклинания привязаны к герою. К примеру, finargot Wrath привязан к Зевсу, Eclipse привязан к Луне. Ну, они рассказывают о том, как действуют вообще предметы в артефакте. То, что есть, которые увеличивают здоровье, увеличивают атаку, увеличивают броню, дают еще какие-то особенности. Their creeps are doing about 2 damage, but he has 1 armor, so they'll only do 1 damage. It blocks that damage completely. There are mechanics in the game called piercing that will go through armor, but we won't be seeing any of that yet today. Let's go ahead and check out, well, let's talk a little bit about what happened in that middle lane. We saw the Ancient get exposed, Bruno. That's a big deal. Yes, when you destroy a tower, you expose the Ancient.
the ancient is invulnerable for that turn, so you can't destroy the tower and the ancient in the same turn. You have to wait until the next one. So no one-turn kill shenanigans here. And then after you get that, then, well, if you take the Да, тут он также рассказывает, Бруно, о том, о чем я говорил еще во вчерашних роликах, на вчерашнем стриме, то, что нет возможности уничтожить башню и трон за один ход. Ну, потому что хоть ты 200 урона у тебя будет наносить твои юниты, они все эти 200 урона пойдут в башню. То есть лишний урон не перенесется на следующую постройку. Sometimes it could be okay, sometimes it can't be, but this kind of displays the different ways that you can win an artifact. So our champion here, Luminous, he's already taken this ancient. He can decide to go all in on this ancient, knock it down from 80 HP, and it looks like he's going to want to do that. Oh, that's Desperation Eclipse. Hello. Not really accomplishing much. If you have enough charges in Eclipse, you can actually clear a lane, and you get one charge for every turn that Luna survives. However, with 5 charges of 3 damage with these many enemies, you're really hoping for something, and собственно, дает плюс 2 к атаке, плюс 2 к ливу. Нифига он Луну, конечно, набафал. Смотрите-ка, все-таки неплохо он там трон просаживает. Правда, сейчас он потеряет какими темпами сейчас первую башню, а потом у него могут забрать башню на первой линии, там всего лишь 20 здоровья. В общем, на самом деле все пока плохо у него получается. Так, вот пока башня живет. Но там противник что-то может предпринять. How much health each tower has. This yellow one here is the ancient that is exposed and glowing, and also which of your heroes are in the fountain and which of them are coming back next turn, marked with a check mark, and which ones are one turn away. Oh, a second eclipse. Now this, that was a very risky move, but he needed to get that extra damage on there so he could get lethal on this tower. So yes, he's dedicating an eclipse, but he does take his ancient. Now we're tied up, kinda. 2 ancients are exposed, but things are looking pretty good for our artifact champion. Так, что залагало-то? Так. The artifact challenger plays Red Mist Pillager is like, I think, one of your favorite cards. Oh, that's my boy right there, my friend. Red Mist Pillager. Yeah, go ahead. Tell us what he does. Okay. So every time Red Mist Pillager hits the exposed tower or ancient, if he does any damage, he will spawn another one. Да, это, в общем, прикольная карта. Напоминает чем-то все сюда, только работает по-другому. Она, когда бьет башню или трон, то спавнится клон этой карты, которая в следующий ход также будет работать. Ну, это логично. Но просто сейчас уже... Сейчас такая стадия игры, что вряд ли уже это может помочь. Так, тут он зачистил линию, у него появляются шансы на победу теперь. Потому что одну башню-то он уже снес, осталось эту башню продавить. Сейчас минус 11 урона, ой, точнее минус 11 хп, будет уже 23 здоровья у башни. В центре башни он снес. Ему главное защитить эту или центральную. Но с этой линии пока все великолепно. С этой пока тоже все нормально. Видите, всего лишь 7 здоровья теряет, 20 хп еще останется. Потому что тут башню он уже успел забрать. Ну, блин, как я и говорил, синие колоды пока не тащат. Я пока ни разу не видел, чтобы синяя колода вообще выигрывала. We'll be seeing powerful things coming out here. He has already used a lot of his eclipses, which are some of his better skills, but we'll see what he gets here, Bruno. Yep, and the important thing is that he played a conflagration in this lane. I think this is a really important play. Conflagration is, again, another improvement that at the beginning of that lane, it will deal 2 damage to everything in that lane. And we can see here already that Rix has -1 armor because of that viscous nasal goo. Yes, you can have negative armor, and it works just like you would expect. You take more damage every time you take damage. Negative armor is a nasty, nasty lady, okay? You get -2 armor. If you receive 1 damage, you get how much, Bruno? 2. That's math for you, ladies and germs. Now, it doesn't seem like a lot, but if you're going to hit with 6 damage, -2 adds up pretty quickly. So anyway, let's check out this lane right here. He does have 1 Red Mist Pillager poised to attack that ancient, which will spawn another one. Our challenger looking okay in this lane. I'm not sure. Ну, Лиз 22 став вынес свой вердикт, сказал, что это херня полная, не игра, но главное неаргументированно это сказать. Так.
the swarm. Now, if red means villagers go out of control, as we said before, they can actually very easily take your ancient. Yep. But they have only 2 health, so they're really easy to deal with. Прошу прощения, я болею, So you can поэтому only кашель будет play it and встречаться. actually take a lot of advantage if you're playing them in a relatively empty lane. And Lumi now knows that he has to go for that win. He took that second tower. He wants to take that first tower, and he's pretty close to that. He also knows that there's no heroes coming back for the challenger, Dabney. So with no heroes coming back, that means that that first lane is open. And again, that's a really important thing to know. Sometimes you want to stagger your hero's death, and sometimes you might want to even kill your own heroes. Там немного аналитики, я просто скажу то, что верхний игрок должен выигрывать, вот и все. Хз, как вообще можно такую игру проиграть? Ой, верхний, нижний. Черная-зеленая колода должна выигрывать. Да, слева парень вчера проиграл. Он, это Люми, он там один из друзей там всех слаксов и так далее. As we said before, you take turns with your opponent playing spells or using abilities. You're gonna use your fissure ability, right, my friend? Down the door. Минус 11 пока. Да, надо еще что-то придумать. Or he's in some serious trouble, Bruno. Anyway, continue about initiative. So, you take turns with your opponent playing, you play a spell or use an ability, they play a spell or use an ability. And it just goes back and forth every time. Which means that, Тут не 15 секунд дают на ход, тут времени дофига, и оно общее. У него он сейчас 13 минут вообще. Тут просто есть несколько стадий. Есть стадия закупки, есть стадия расстановки, и есть стадия... Вот как раз предбоевая, вот которая сейчас происходит. Конечно, стадия расстановки, там тебе время ограничено, ну потому что, ну, что там расставлять, ну, есть время подумать и думай. Недолго, а вот тут может сколько угодно. Тут как в шахматах, у тебя есть общий пул времени, который, если ты используешь полностью, ты проиграешь автоматически, как в шахматах, играя в блиц. Так, Чен переманил себе крипа. Минус 18. И еще нужно уничтожить шейкера. Если уберешь... ну все. В общем, да, у нас шейкер использовал ульту. Потерял тем самым... Ну, в общем, да, Люми неплохо сыграл. Он зачистил весь стол через ульту шейкера. И фантомку уничтожил. Да. Тогда да, такими темпами проиграл у нас, к сожалению, челик с черно-зеленой колодой. Неужто наконец-то синяя колода смогла как-то камбэкнуть? Да, ну вот теперь все, до свидули. Баф. Все, до свидули. Oh my goodness, our challenger has beaten Luminous, our top tier competitor here today. Unbelievable. Wow. Люми это топ-тир компетитор? Artifact's pretty easy to pick up. Anybody can beat Lumi without any help at all. Или что? То есть они, смотрите, как сделали, что ты типа приходишь, там дофига компов, вы играете. Потом, если ты там выиграл несколько игр, тебе дают возможность выйти на основную сцену, сыграть вот на стриме против Люми, он типа считается чемпионом. Не знаю, почему он считается чемпионом. Просто, видимо, некого было позвать. Come here. Come here, put the headset on. We have a microphone here. Put the microphone on. Hey, what's up? Hey, how's it going? Hey, champion. Okay. Yeah, cuddle up. Yes. There we go. Fired Lumi. You'll be replacing him now. Чувак пришел на стенд Valve с рюкзаком Overwatch и футболкой Warcraft. I love this game. I'm super into it. It's way more complex. I thought it'd be like, you know, the chess of card games, and it is, but it's even coming into that, it's more complex than I thought it'd be. In a good way. Он типа думал, что игра будет не настолько сложной и глубокой, а она оказалась таковой. Nice. You certainly did. So why did you choose that red-blue deck? What do you like about it? I like slow, like hard to pilot
difficult. Ну вот он как раз и говорит, что он выбрал красно-синюю колоду, потому что ему нравится более сложные, более такое медленная раскачка, но при этом такая коварная, которую ты можешь в каком-то смысле не предсказать. Ну вот, как я говорил, примеры из Hearthstone, там, где играли через Элекстразу и так далее, когда за 1-2 хода просто уничтожали противника. Being able to move lanes is, I don't want to say underrated because there's not really like a meta or like people are like, wow, this card's so broken yet. But I feel like once you play the game, you're like, wow, Scroll of Town Portal is really good. And like Phase Boots, Blink Dagger, being able to move and cast spells where you want to is more valuable than I thought it'd be. Yeah. Absolutely. I agree with that. Moving lanes is something that we see that is very difficult. You'll even see people destroy their own heroes just to get them to lane, so a very powerful ability on Blink. But sir, you are officially an Artifact Pro player. You have the highest win rate of any Artifact player. Are there any pro teams here I can sign with? You are the pro team. I am the pro right team. now. Congratulations on your new Они говорят, ты типа ты самый лучший проигрок теперь. Он говорит, да нету тут организации, которая меня подпишет. Check out Dabakav on YouTube. I got 2 channels. You can remember it by the name Он Dab. ютубер. Booyah, baby! Check me out. All right, thank you. Yeah, have a good one. Bye-bye. Is this how we're starting Artifact? Already the plugs on the first pro player? It happens, yeah. What a god. First Artifact Pro player, right there. So as you saw, Bruno, we had a lot to talk about, and we hardly got to talk too much about the game because the mechanics, there's so many different things that you can do. Initiative is important. Spells are important. Items are important. Heroes are important. Ways to win the game are important. So a lot to learn, but people are seemingly picking it up really fast. They are. We have around 50 computers here where everyone around us is playing. As I said before, they go through these like 15 компьютеров у них там стоит. And then they just face against each other, and you know, it's brutal, it's cruel, but like you get there and like the first time you're like, I need to understand my cards. Once you get into the cards, people just go with it. Yeah. And every time someone's like, oh, I got to get 100 gold in the deck, and I got to like play, I don't know, 16 Redness Pillagers. I don't know. There's a lot of really cool stuff happening around here. But we do have another match ready. Right? We do have another match. So yeah, we have a second challenger. What's your name? What's your name, boss? Sorry, Nathan. Where are you from, Nathan? Следующий у нас Натан. Nathan from South Carolina is ready to Из play Каролины. Lumi. Опять против Люми будет играть. Такая очередная изи-победа, он вообще всем проигрывает. Так, у него... Так, сверху у нас черно-синяя колода, снизу у нас зеленая, пока не знаю, я только зеленые карты вижу. А, зелено-черная. No, wait. We saw the green black. No, we saw the green black. But we do see черно-синяя и blue black deck. зелено-черная. Let's talk a little bit about this aggro deck, and let's talk about this card. Okay, hit it up, buddy. Уже пишет, что ключи разыгрывают, только надо канал этого челика подписаться. So this card Ты про мой канал говоришь? Я пока разыгрываю только ключи на игру, когда она выйдет 28 числа. Ну, то есть розыгрыш 27 числа я разыграю 10 копий игры по 20 баксов, которая будет стоить, и еще 20 комплектов бустеров по 5 штук, по-моему, я разыграю, и это все будет на моем YouTube-канале. Вот. Там такое есть. Но, возможно, еще я... возможно, в ближайшее время разыграю что-нибудь с бетой. Ну, как сам получу в ближайшие дни. Я хочу получить в ближайшие дни бету. Единственное, мне будет... Если получу, будет договор о неразглашении, но в октябре будет появляться бета за счет того, что на паксе ключи набирают, на интернешнале ключи получили те, кто привязал свой бейджик к Steam аккаунту. Вот у меня то же самое сделано, но я хочу пораньше получить. На мой стрим зашел Адмирал Бульдог. Адмирал Бульдог, I love you. Biggest love from Russia to you. В общем, снизу у нас играет Люми, сверху играет у нас зритель. To hit that Necrophos. Calculated. Probably not what he wanted to do, actually. He wanted to get a free hit on the tower, but you run the risk every time you spawn something. And we're going to see Strafing run right there, do a little bit of damage. But anyway, so the only thing you can так, control 36-30 пока по здоровью.
Вообще, на самом деле, у парня с черно-синей колодой пока все супер удачно складывается, потому что обычно там синий-красная еще, ладно, но сине-черная колода обычно страдает, потому что она, как я и говорил, больше сосредоточена на лейт-гейм. А тут прям пока все великолепно. 40 здоровья у башни, но правда сейчас немного потеряет. Но может использует какую-нибудь карту. And speaking of deploying your hero, Rix, which is a hero that, if you're familiar with Dota, you probably never saw before. That's correct. Has a passive ability called Rapid Deployment. Rix, unlike everyone else, doesn't have to sit out a turn in the fountain when he dies, but rather he comes back every turn if he dies. So, ну да, как я и говорил, Рикс имеет быстрое развертывание, это его уникальная способность. После его смерти в следующий раунд ты уже можешь его поставить на поле боя. Другие же герои отправляются на фонтан, ну в таверну, то есть, и там несколько раундов не могут участвовать в битве. Это не новый герой. Зимой выходит Марс. Ой-ой-ой. Что-то прям пока синяя колода фигачит. Но у него прямо очень хорошая рука зашла. Спавн, ну то есть портал зашел со спавном крипов. И вообще все суперски складывается. Рикса, наверное, добавит, да, рано или поздно в доту. Нет, Марс не будет волком, его уже показывали. Марса. В ролике было видно его, он в шлеме такой. Best items in the game are only 25 gold, so saving up can sometimes be the difference between winning and losing a game. Yep, and we see now the deployment once again. We'll see some more card draws from here. Lumi will так, ну вот, кстати, неплохие карты начали заходить. Люми. Этот, конечно, Untested Grant, этот юнит, пипец как напоминает просто антимага голова. Так я говорю, у синей колоды пипец разгон произошел, потому что он просто сносил до хрена вражеских существ и за счет этого голду получил. Enemy creep kill. Now, Bruno, is that only heroes that he kills, or is that any hero that dies in the lane? Any hero that dies in the lane. Oh yeah, that's the money right there. Yep. All right. Here comes the Frostbite. Пошел Frostbite. Recognize a spell from Crystal Maiden. And talking about signature spells. Блин, просто офигенно, конечно, у Зевса есть пассивка, вот чисто его пассивка, которая наносит урон, когда кастуется спелл. Так как ты кастуешь просто Frostbite, и еще помимо этого урон наносится от пассивки Зевса, это просто топ. Не, вот тут мне очень нравится синяя колода. Спасибо, Маратас, буду выздоравливать. Сколько карт в колоде, я вам сейчас скажу. Come on, Crystal Maiden needs that buff, Bruno. Think about it. I think Crystal Maiden does. All right, check out this lane right here. As you can see, Phantom Assassin is going to be taken out, and she is a... Oh, wait a second. We forgot to talk about something. Now, these improvements are actually very, very... Right here we have 7, 8, that's giving this lane plus 2 mana. Now I know what you're thinking at home. Plus 2 mana, who cares? 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ну, в общем... Сейчас я скажу, сколько колод в карте, я по-другому посчитаю. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так. Раз, два, три, четыре, пять. В общем, 47 обычных карт. 47 обычных карт. И еще... И 9 предметов. То есть в сумме получается 56. Возможно... Вот, 5 героев, 14 карт и 5 предметов. Но там есть повторные, как я и говорил.
К примеру, вот в зелено-черной колоде там 5 героев, 14 карт и 6 предметов. Но опять же там получается, что 7 в сумме предметов. Тут вообще 7 предметов. Странно, кстати, в черно-синей колоде 9 предметов. В сине-черной, по-моему, тоже 9, 4. Да, тоже 9 предметов, все то же самое. Yeah, and one thing to know about the green-black decks is neither green nor black have really good tools to deal with really wide lanes. They're really good at, black is really good at taking one enemy at a time. Spells like Slay and spells like Coup de Grace to get rid of Crypts and get rid of heroes. But once the lane goes too wide, there's not much they can do. So Lumi has to be careful, even though the deck has a lot of tools to become really good, he has to get to that late game right now. And with this Chen dying right now, it's a little bit more complicated. But however, fortunately, he did buy a Fountain Flask that he can use to heal that Chen to full. Of course, Fountain Flask giving full Хочет HP, похилить, and he's actually предлагает gonna ему risk it похилить and take a Чена. grazing shot first, trying to make. Oh wait, wrong guy. Yes, wrong guy. Okay, definitely not a risk there, and there we go. Now, one hero we haven't talked about yet is the Mysterious Sarlacc. Oh, you might have heard about it in some of the voice lines in Dota. There she is in all of her glory. Her passive is Warmonger. She does an additional 4 damage to a tower when she hits it, complete with a bunch of other cards that allow her to do even more damage to towers. Lumi says that ain't gonna happen. You do not want Sarlacc touching your tower, let me tell you. Yeah. So we blocks that up with another wolf. Again, that's a lot of damage. Да, Слакс комментирует с Бруно. 30 health as a handicap here. Sarlacc can, however, equip the Kinfold Musket that not only gives her +2 attack, but also has an active ability with a 2-turn cooldown to do 2 damage to any unit in this lane. So good for Lumi for healing that Chen. Otherwise, he could have been taken off by that Kinfold Musket. Интересно, будет ли он использовать... Ага, ну вот видите, опять Static Field. Every time there's a blue spell cast, and what he did there was use battlefield control to force the Savage Wolf to attack the Zeus instead of a Crystal Maiden, have that Crystal Maiden survive so she can keep giving you that free mana. Also putting some pressure and putting some damage into the that our champion has. Now in response, Lumi plays Iron for Goldman, which will give him 3 gold all the time. And remember, gold is good for items, but also there's some units like Reptile Convoy that becomes more powerful the more gold you have. So Lumi might be thinking, should I spend my gold? Так, Рикс в таверну улетел. Should I spend my gold? Ну, слушайте, пока все выглядит так, будто сине-черная колода выиграет. Потому что сейчас тут минус 15, на центральной линии 26 здоровья и на первой линии 20 здоровья у башни. Ох, жесть. Партия идет в среднем где-то от 9 там, до 20 с чем-то минут. Yep, nothing's really set in stone, and you can get really creative. And here we have one of those level 25 gold items. Не знаю, почему витрина больше не показывается, видимо, Valve пофиксили, я даже не смотрел. The Apotheosis blade, I guess that's apotheosis. Apotheosis? Like a theology major? No. Okay. Да, видимо, пофиксили, у меня тоже пропало. Apotheosis blade, it's probably the most worthy card in the whole game. It gives you a lot of things. It gives you a +8 attack. It gives you a +4 siege. Now siege is conditional damage that happens to the tower if the unit in front is blocked. Now I'm gonna stop a moment. Да, я говорил в прошлый, что синяя проиграет. Но я же не вижу всех карт противника, и я не думал, что он там закомбинит ульту шейкера и полностью зачистит линию и снесет потом. Hey, your opponent might have a 25-25 really powerful creep that you can steal for them for free. Yep. So Chen is pretty good. But going back to the Apotheosis blade, it gives you +8 attack, +4 siege. It will automatically kill anything. Так, ульта Зевса пошла. Damages. Yeah. And it has an active that you can use every turn to destroy not only all the improvements that the enemy has, but also all the items that the hero, if there was one in front of him, was equipping.
Yeah, it does a lot, and that's why it's a 25 gold item, one of the most expensive, I think the most expensive item in the game. There's only a few that are level 25, and it honestly is a game changer, as we're going to see right here. 15 damage going on Rix, and especially on a hero like Rix. Every time Rix dies, he comes back next round. So now, he's got so many options. He's got this blade that does so much, and he can put him in any lane that he wants. Sometimes he might even purposely kill himself just to move that blade around. Absolutely, and not only that, the other thing is like with the way deployment works, you will see that sometimes in certain lanes there's some holes in front of a hero. Holes in front of heroes are pretty common. Что значит цифра возле башни 2.7? Это мана. На каждой линии есть своя мана. Where you know that the hero that you're deploying is going to be going to the only hole available, which is in front of a hero, and normally that's kind of bad. But sometimes, like in this case, you could actually benefit from that by putting them in front of that hero, use that, destroying all of their items, and then killing them, because you always kill them with the apotheosis. Extremely powerful stuff here. As we see here, an tower is completely exposed, and Debbie's passive ability is gonna knock this sucker out. Now, Bruno, not all improvements are created equal. This is a very powerful one. Steam Cannon, as we told you before, just blasted her in different lanes, doing 4 damage each. But a big reason this tower's going down is because of the Mist of Avernus. He got минус первая башня. Every single round gives a little bit of damage to all И на удивление у черно... синие колоды. Но он сейчас, скорее всего, он на этой линии сносит башню. И причем потом может снести на первой линии. Ну да, тут заруба будет не на шутку. Because although you'll probably use that once in the entire game, he does come with a fantastic card with him, Battlefield Control, which is extremely powerful. What that one does is you can tell your enemies where to attack. And your allies too. And your allies, that's right. Yes. We talked about how there's a lot of effects when the lanes come into play with the deployment. These arrows come артифакт на МТГ похож. The way that you're attacking. And sometimes that feels like it takes the game out of your control, but it actually gives you tools to manipulate that kind of stuff. So if your deck is built with a lot of tools to move heroes around, move them between lanes, move them between positions, moving their arrows and decide who is attacking, then you can actually have a very powerful advantage. Да, на Test Legends тоже похожа чем-то игра. Everyone is hitting each other. You don't have a lot of control of who's attacking you and who you're attacking. But cars turn that chaos. Неплохо. Это, кстати, хороший ход сейчас был очень, потому что ему нужно первую линию выигрывать, иначе он проиграет. Эту линию он выиграл. В центре у него стоит трон. Ему нельзя потерять вторую линию. Как раз таки на первой линии пока все очень неудачно для него выглядит. And that is probably not a good move, but I'm no expert. Так, минус первая башня. Maybe to the third lane to get rid of that steam cannon. He can put it in the first lane again to just apply a lot of pressure. So там 15 голды у человека, он должен по сути что-то закупить. As we see now that Reptile Convoy already did all the damage that he needed to that tower. Lumi feels now that he can actually spend his gold, buys a bunch of items, buys Мне не 33 года. Plus 5 siege. We talked about siege. Мне 26. Especially when you're being blocked. Stonehold Pike, which it's not the item that you want later in the game. В каком месте мне похоже, ну, в каком месте я выгляжу на 33? Я настолько сильно болею, что так плохо выгляжу. Yeah, super hard carry. Let me give you guys a little artifact hint when you're in the beta. If it says Stone Hall, you buy that, all right? It's good stuff. A lot of good items. What they do is they keep putting +1 armor, +1 health, +1 attack, and they're very good in the early game. But you gotta get them in the early game. Yeah. Here we go. Steam Cannon brought out here a very, very good card in this moment. Ой-ой-ой-ой-ой. Available. Ай-яй-яй. Все-таки, скорее всего, я опять не угадал, кто победит. Потому что там реально там еще Hand of God есть. А у него никакой зачистки вообще нету толком. Ой-ой-ой. Все, теперь ровно 21 урона. Heroes have colors because the existence of a hero in a lane enables you to cast spells of that color in the lane. That's right. So you can't cast for example, a black spell if you don't have a black hero in that lane. You can't cast a green spell if you don't have a green hero in this lane.
really good way of disabling the ability of the Да, opponent ГГ. is by destroying heroes. And with that, Lumi realizes there's nothing that our challenger can do, and congratulations to the challenger for a really well-played game, but also Lumi will take this one. Lumi, you get to keep your job, buddy. Great work, and fantastic. Our challenger walks away, not pulling out a victory, but certainly getting close. You took down one of the towers. Well done. Expose that ancient, and Bruno learned a lot. So again, there's so many ways to customize how you play the game. Нет, Люми выиграл. You can be a guy that loves red decks. You love that early game. You build around that. You can be a guy that likes the green decks, summoning powerful creeps, getting those big spells, buffing your allies. A lot of guys like my boy Suns fan like those black decks, which I hate him for it. All he does is kill heroes and push towers. But, so what are your favorite decks? My favorite decks? Они спрашивают, какие любимые колоды. Красно-зеленая его любимая. Hanging out and kicking ass. That's all they do. So yeah, no shady black deck. Insta-kill people, nah. When I beat you with my 22 damage, 18 armor bristleback, you're gonna know exactly what happened. It's gonna hurt. How about you? What are you playing these days? I'm a blue player, through and through. Blue boy. Он любит синюю. Blue-red is probably my favorite combination. Красно-синяя его любимая колода. I think harder to navigate, but I'm a control player. Нет, они... Есть 4 готовых колоды на мероприятии. Свою пока собирать не дали возможность, ну потому что это долго слишком, чтобы каждый подходил, собирал там колоду и так далее. Have to do that without sacrificing. Thunder goes wrath, kill you even if you're not in my lane. Yeah, those blue decks are very, very good late. I can't stand dying early though. I know it's not a bad thing, but seeing my little boys go, it hurts my heart. I can't watch your boy die. It's fantastic. Like we see a lot of Dota players being like, my hero just died, and like, of course, I mean, you're giving gold to your opponent. Sure. And a hero is gone from that lane, meaning that you might not be able to cast spells. But there's so many situations where a hero dying is actually not a bad thing. It's a good thing for you. That it's really hard to say, actually, you know, this was really bad for me. But again, we're in Dota. We don't want to give the first blood. No, and I have seen a lot of different people playing this card game, and I will tell you, the Dota players are very successful for 2 reasons. 1, we get upset when we find something hard, but 2, we never surrender. And as we just saw in Artifact, 1 mistake. Ну, в общем, у них там пока пустая болтовня о том, что дотерам хорошо заходит артефакт. You keep going, because there's always ways built into the game where you can turn that bad boy around from the worst of scenarios. Nice. And now I think we're gonna go take a break for a little while, maybe 10-15 minutes, and when we У них перерыв 10-15 минутный, а я, пожалуй, тоже уйду на перерывчик, вот, и заодно выложу ролик на YouTube, поэтому не забывайте ставить лайки, подписываться, включать уведомления в колокольчик и участвовать в розыгрыше по ссылке в описании. Ну и на стрим мой заходите на Твиче.